Привет, друзья! Сегодня хочу рассказать про одно интересное решение, которое мы реализовали на одном из объектов. Вот это камин с водяным контуром. Это чешская фирма Aromatop. Он и будет являться, будем так говорить, второстепенным источником тепла в доме. Основным источником является газовый котел. Но газ еще будет только весной. И сейчас весь дом отапливается фактически только этим камином. Вот я сейчас разжег его. Это отражение. Здесь заказчик принес дрова. Как видите, дрова, какие нашел. В общем-то, эти камины съедают все. У него подовое горение. Метод сжигания. Подается на стекло, подается воздух, поэтому система чистого стекла. То есть фактически стекло не коптится в этом камине. Значит, что здесь интересно? Когда зашьется, тут немножко это все, эти трубы подровняются. И когда зашьется, он не будет отличаться никаким образом от любого другого камина, который установлен в домах. Но этот камин греет воду и позволяет поддерживать тепло не только через стекло, непосредственно излучением и конвекцией, но и также нагревает теплые полы, радиаторы и воду для ГВС. Фактически это твердотопливный котел, совмещенный с камином. Управляется он автоматикой. Вот такая автоматика. Фирма Тех, польская. 392 с алгоритмом ZPIT. Что такое алгоритм ZPIT? Кратенько. Значит, вот здесь стоит датчик. Это именно меряет температуру воды в рубашке камина. И вот здесь стоит еще датчик, который меряет температуру отходящих газов. И таким образом вот стоит заслонка. Он закрывает, открывает заслонку. Таким образом регулирует интенсивность горения и поддерживает ровно температуру. Соответственно, оптимально идет сгорание дров. Минимум тепла выбрасывается на улицу, максимум остается в доме. Ну, мы его топим уже, честно говоря, этот камин где-то месяца два. И фактически это единственный источник на сегодняшний день тепла в доме. Топится он периодически. В выходные он фактически не работает, эта система. Но в доме всегда плюс 10, плюс 15, дом порядка 200 квадратных метров. Чтобы вы понимали. То есть мощность этого камина достаточно высокая. В следующий ролик я сниму то, что находится в котельной. Сейчас пойдем к буферной емкости.